Объявление в интернету, я раньше сидел в этой степени, даже не думал организовывать ничего. Ну, организацию, этот, короче, эту мысль, то есть, в интернет дает. общаются с человеком, они, естественно, указывают адрес, куда приехать. Приезжайте на адрес. Да, услуги платные, Вот приезжайте на адрес, заходите, сюда, первый заходит, да. Потом, когда выходят, уже на входят. А он зашел туда, позвонил, действительно, не встретили, зашел, его не было, может, 15-20. Uh -huh. вот. Потом он вышел, и мы заходим вдвоем, и я правой рукой толкаю я Вот. Он падает, падает на бок вот, и ну, переворачиваем на живот, и сказывают, я лежу руки, они сказывают. Ну, скотч, я не помню, там скотч, скотч ему на лицо накинул и ударил его ножом, и укрот. Это на месте ударом ножом, после этого и взяли золото, деньги и уехали. Ну там стенка стояла, э, потерпевший указал, где лежит золото. Какая сумма, не знаю, на месте не считали в то же время, не нашли на месте. Я позвонил в дворе, мне не вискрыл, подрыгал и в, в дворе, я зашел, гонял. Не Я вийшов з квартири, потім знову позвонив в двері, і взагалі я забув на телефон свій мобільний. Mm -hmm. Він відкрив мені двері, пустив мене. Я пішов в кімнату, а потім я взяв шнурки, зав'язав їм руки. А де ви взяли ці шнурки? Собою приніс. Потім потерпіли і потерпіла зала в кімнату, з печем замотали город, ноги. Щоб не крищав, нікуди не пішов. Взяв ніж і порізав, потерпілим молодце. А для чего, я какая это мета была? Чтобы он сказал, где лежать гроши. Потребили и указал? Так, указал. Где? В комнате, в шкафу. А где вы взяли эти ниши? Принесли с собой. А где на данный час находится данный ниж. Ну, в окно подавали, по, когда заполнялось берегом. Здесь не вот так же А Все равно вам бы решили. это когда я пришел, взял ножик и, и, вот он хотел поворачивать, и он так, ну, сам, ну,